За вже доброю традицією відкриття оновленого двору перетворилось на справжнє свято для мешканців, особливо для дітлахів. Адже покататися в трамвайчику чи поласувати солодкою ватою не кожен день вдається. А як зізнався Юрій Гранатуров, йому особливо приємно тут знаходитись, адже в цьому дворі він доволі часто бував у своїй молодості. Тут жили багато його друзів. Дякую вам, уважаємо Ніколаєвце. За те, що ми сьогодні зібрались на маленький-маленький такий, ну как би. огонек, голубой огонек вашего двора. Это Заводский райисполком хочет подарить вам небольшой такой концерт с детками поиграть. Электрический дрова они тут привезли, чтобы дети покатались, накатались. Сладкую вату тут накрутят сколько угодно. Ну, чтобы был маленький праздник во дворе. Вечно нам на праздник надо идти на советскую. Маленький праздник приїхав сюди к вам. Тепер тут новеньке футбольне поле, яке відразу кинулись випробовувати місцеві хлопчаки, майбутні Месі. Для найменших дитячий майданчик із гойдалками. Подбали і про дорослих. Ми були удивлені, що наш кандидат в мери міста Юрій Ісавович, як він дивиться глобально вперед. Не только вот тут что он видит, а он видит дальше, вы понимаете? Значит, что он увидел? Он увидел не нашу только дорогу и почему там стекапливается вода? Он поднял это уровень дороги, сделал слив, сделал так, чтобы вся вода растекалась. Он сделал все дороги близлежайшие нашего микродорика, сделал тротуары, понимаете, побелено, все покрашено. Мы обрадовались, вообще в шоке были. Мало того, он большим нам бонусом еще сделал благоустройство нашего дворика. Это облагоустроил э, полностью, добавил то, что э, детская площадка не имела. Потом значит, сделал нам зокали, э, отмостки, навез нам сюда новые э, скамейки красивейшие. Олег Гордий, Олег Хусаинов, МСН.